Друзья, кот-парашютист, который был найден возле дома, прыгнул с 8-го этажа, спасли его спасатели ГСЧС вместе с нами. Он сейчас находится в клинике «Рыжий кот». Спасибо большое всем, кто помогает. Планируется операция после улучшения состояния. Пока что идет терапия. У него были очень плохие анализы. Сейчас из-за карантина и из-за того, что он спит, не будем доставать. Тем более сейчас очень сильная подвижность ему не нужна, потому что есть травма позвоночника, которую будут оперировать. И спасибо большое клинике «Рыжий кот», Киев, науки 78, за то, что берется за таких животных. Напомню, был пожар на Маяковского, сгорела хозяйка в ванной, спасли мы кошку, уже пристроили с котенком, и выпрыгнул кот-парашютист.